Она всегда была немного кошкой. Она любила спать и молоко. И под перчаткой каждая ладошка скрывала 5 изящных коготков. Когда в больших глазах ее блестящих луна свой отражала свет слегка, она казалась кошкой настоящей, готовой для внезапного прыжка. Она спала калачиком под пледом, а иногда и вовсе не спала. Но каждый день назло дождям и бедам была непринужденно весела. Не каждый мог ее погладить шерстку. Иной, кто часом мимо проходил, трепал за ушком, но мечтала кошка, чтоб кто-то добрый кошку приручил. Пушистый снег ей волшебством казался, а шоколад — лекарством от разлук. К рассвету нежный сон ее касался. Во сне ей снилась пара теплых рук. Она от скуки затевала игры, но вскоре уставала и от игр. Так часто под шикарной шкурой тигра скрывался кот облезлый, а не тигр. Мерцает светом лунная дорожка, чуть слышен звук шагов ее в ночи. Однажды навсегда уходит кошка, которую не смог ты приручить.